Всем с вами Кьюзан Джи. И в этом видео я снимаю со своей сестренкой. И мы играем в Плей-До. Это мне подарили на день рождения. Я очень захотела. Вот у нас зелененький цвет есть. Это не пластилин. Ну, это в общем. Вот красненький. Это не пластилин. Так-то это желтенький. просто тесто. Для лепки. Ну да. И вот синенький. У нас есть как бы соседи. Они нам дали... Мы живем в доме. Вот в доме мы живем. И там вот напротив есть соседи. То, что очень добрые. Они нам разрешили взять тесто. Ну, половинку так-то. Привет. Hello. Ну, давайте приступать. Например, у нас есть вот такой вот шприц, чтобы вытавливать начинку. Вот он. Начинку. Ну да. Какую начинку? Я думаю, это нужно вырезать, да, ребята? Я не думаю. И еще, там А то я приветствие вырежу. кстати, Я не могу почти все вырезать. Наберем 100 лайков, и выйдет новая серия. Ну, давайте Кстати, лучше я 50. советую вам еще смотреть видео Эдисона. Они Да, очень и прикольные. А то он опустошился. У него ниже подписчиков стал. Так что ставьте ему лайк. Ну, там немножечко да. людей. Да, очень мало. Так Ну ладно, давайте все. Приступим к лепке. Еще- Я возьму эту формочку. А я возьму вот такую зелененькую, красивую. Вот смотрите, какая она. Внутри я сделал глазурь, например, допустим, красного цвета. А давайте сначала кексик сделаем. Или зеленый кексик. Я возьму, пожалуй, красный цвет. Оставьте чуть-чуть, хорошо? Я не знаю. Короче, смотрите, как лепить. Видите вот это отверстие? Выбираете любой цвет. В моем случае это вот красный. Потом... Сейчас... Смотрите, вот какой кексик получился из формочки. Он какой. Смотрите, какой красивенький. Я его сделаю, допустим, синюю глазурь. Смотрите, вот сюда ложим целую баночку и сжимаем. И получается у нас кексик. Так красивый. Очень классный. И такой аппетитный, что аж очень хочется съесть. Да, и как всегда, не забывайте подписываться. И еще, как вы говорили, ставьте лайк. Он нам очень нужен. Кстати, еще поставьте лайк, кто любит вот такой наборик. У кого есть набор, тоже ставьте лайк. Ну ладно, хватит болтать. И пишите в комментах, Да. у вас есть такой набор или нет. Вот у нас это фабрика тортов. Как я говорил, вот суем так. Тесто сюда внутрь. Так мы уже засунули. Нет, допустим... Смотрите, дальше вот берем выжималку. Можно Так, где она? Красный цвет остался? Да, подай, пожалуйста, красный цвет. Я хочу сделать... Сейчас я вам покажу, что я сделаю. Извините, это у нас кто-то там из соседей. Ну, не соседи, а с другой улицы. Кто-то там что-то делает. Да сейчас присутствует. Я возьму синенький, выжималочку возьму. Немножечко, вот примерно столько. Ребят, нам очень нужен хоть один подписчик. Пожалуйста, умоляем. Не подводите наш канал. Мы хотим... мы как бы раскроем секрет. Мы очень хотим стать знаменитыми. Да, ютуберами. Смотрите, вот берем эту формочку, вот берем выжималку
И синенький цвет я выжимаю сюда. Вот, выжил. И дальше что делаете? Мы можем сразу, когда вы можете написать, когда вам, кто вам его купил, кто вам его подарил. Ну, например, может подарить. Или даже когда подарили. Ну Пишите да. в комментах. Еще пишите, Смотрите, вот выдавил. кто Бока. подарил вам подарок этот. Ну, например, вы должны написать, что кто... Смотрите, видите, это типа тортика. Вот. И пишите, кому принес вот этот вот набор Дед Мороз, а кому родители купили или всякое другое. Деды, бабушки, тети, дяди. Друзья. Ну да, они тоже На день могут. рождения. Вообще, все можно просить. Теперь Теперь зацените. Вот видите это? Зачем же эта фиговина? Смотрите. можно из нее сделать вафельки. Или можно их прижимать. Или можно просто прижимать. Смотрите, вот берем фабрику тортов. И смотрите, вот видите тут фигню вот эту вот. Это не фигня. Ну, подставочка. И смотрите, вставляем вот так вот сюда. Вот это вот. Тут узорчик у него должен быть. Смотрите, вот берем тортик наш тоже получился. Ставим вот сюда. Крутим вот тут вот сбоку. И смотрите, должно быть, видите стрелочки? Вот тут вот. Надо, чтобы они смотрели друг на друга. Тогда все будет работать. Смотрите, когда мы нажимаем сюда на тортик, жмем немножечко, тихонечко. Вот еще раз. Выкручиваем обратно. Зацените! Вау! Смотрите, у меня получился тут вот узорчик. Вот какой, бусинки. И дальше, смотрите. Вот. Берем. Что ты сделал? Ну вот, ребята, извините. У меня кексик сломался. Ну это ничего страшного, переделаем. Смотрите, вот, вставляем сюда. Крутим. Сейчас найду эту фигню. Ну стойте. Стойте, погодите. Упс. Извини. Я хотела делать кексик, а ему выдавил как нужно. Да. Хотя так и нужно. И надо было просто выдавить вот это. Ой. Нельзя так дальше. И Испортить. все. Может так испортить? Вот получается тортик. С горючки вон какие. Волосатый торт. Ну, извините. Сейчас мы немножечко остановимся. Что ж, я вернулся. Сейчас остановлюсь опять. Ладно, что ж, я остановился, опять вернулся, потом остановился и вернулся. Короче, сейчас я закончу это видео, а потом сразу же выйдет еще одна серия, когда я сниму это видео. Ну ладно, что ж, всем удачи и всем пока.